Замела метель машины, запорошила, кружева развесила кругом. У нас сегодня метель. Снежочек идет меленький-меленький, ну такой вот, как песчиночки. Но так уже хочется снега, лопастого, крупного, настоящего. Да, сегодня Старый Новый год. Время волшебное, сказочное, чудесное. И я думаю, что в каждом доме, кто верит в чудеса, будут сегодня его праздновать, будут его встречать. С Новым годом, товарищи! С Новым годом, друзья!